Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Уважаемые дамы и господа, добрый день. Я прошу вас отнестись с пониманием к тому, что нам пришлось сдвинуть немножко нашу торжественную церемонию вручения верительных грамот на русло. В нынешнем году Россия и Пакистан отметили 75-летие установления дипломатических отношений. Эти отношения носят по-настоящему дружественный характер, что подтвердила наша встреча в октябре в Пекине с исполняющим обязанности премьер-министра Пакистана. Динамично развивается взаимная торговля, поддерживается взаимовыгодное сотрудничество по целому ряду отраслей экономики, включая энергетику и сельское хозяйство. Партнерское взаимодействие двух наших стран осуществляется по линии Шанхайской организации сотрудничества, а также в рамках механизмов содействия афганскому урегулированию, таких как московский формат консультаций и региональная четверка. Уважаемые дамы и господа, желаю вам успехов, доброго здоровья, всего наилучшего. Думаю, вряд ли мы в таком составе соберемся до Нового года. Поздравляю вас с наступающими новогодними праздниками. Всех, кто отмечает Рождество в конце декабря, поздравляю с приближающимся Рождеством. Вам всего самого доброго. К сожалению, по санитарным соображениям мы не можем так вот поговорить подробнее, пообщаться подробнее. Надеюсь, настанут лучшие времена не только в политике, но и в сфере здравоохранения. Мы сможем это сделать, во всяком случае, в рабочем порядке всегда. И я, и министр иностранных дел, и вот мой помощник по международным делам, мы всегда в вашем распоряжении. Еще раз всего вам самого доброго, желаем успехов. С Новым годом, с наступающим. До свидания. Всего хорошего. До свидания.